В Ізюмі висаджена молоді дерева та кущі. Напередодні всеукраїнської акції Зробимо Україну чистою, яка пройшла 25 квітня. Відбулося зеленення міста. Упродовж тижня працівниками ізюмського комунального підприємства теплових мереж було висаджено 289 саженців. З них 25 лип по вулиці Соборній на місці вилучених. 25 лип, 25 клинів та 25 гробини горобини по вулиці 20 років жовтня, від мосту до перехрестя з вулицею Комсомольською. 15 саженцев я левцю навколо памятника Изюмчанка на автовокзале. 240 кушей высажены с первопятниками в отделе В целом планируется высадить близко 800 деревьев до конца года, в том числе и березы. Были высажены саженцы деревьев по улице 20 лет октября. Это клен астролистный, липа, рябина, которые были предоставлены с помощью народного депутата Остапчика Виктора Николаевича железной дорогой, из теплиц железной дороги. Ну, благодаря погоде, которая на сегодняшнего дня, я думаю, устанавливается хорошая, можно начинать проводить посадку от этих саженцев. Обязательно мы хотим восстановить липовую аллею по улице Соборной, в те места, которые сейчас отсутствуют деревья, а есть под них место и район автовокзала, и вот эта наша территория, в которую прошло 20 лет октября от моста и до перекрестка с Комсомольской, поскольку в прошлом году старые тополя были выпилены, спилены, а сегодняшняя наша задача восстановить здесь былую красоту аллеи ну, это, этой улицы. Сколько мы срезаем, столько мы пытаемся высадить. Ну, немножко даже увеличим. Высаживаем чуть больше. Если за прошлый год мы срезали около 800 с половиной, где-то 840 деревьев было срезано, а было высажено 910 саженцев. В этом году у нас пока срезано только около где-то 600 с небольшим деревьев старых аварийных. Но планируем высадить не менее 800.